Здравствуйте! Сегодня мы в нашей ремесленной слободе будем заниматься очень интересным, достаточно простым делом и говорить о самых, наверное, простых игрушках, которые были, наверное, в детстве каждого. Наверняка кто-нибудь когда-нибудь, может бабушка, может дедушка, может быть мама или папа или друзья показывали вам какую-нибудь игрушку, которую можно сделать из простого платка. Вот ту игрушку, которую я вам хочу сегодня показать, технологию изготовления этой игрушки, я узнала у народного мастера по керамике, ну и не только по керамике, вообще это очень знаменитый народный мастер. Живет она в Великом Новгороде. Это Вера Конева, у нее прекрасная керамика. И вот мы с ней познакомились на дне города, Великого Новгорода. И она шутила всех с этой игрушкой, у нее был прыгающий зайчик. Вот на моих страницах мы уже знакомились с одним зайчиком из платка, но это другой зайчик, вот это другой вариант. Причем по этой технологии еще делалась другая игрушка, кот Баюн. Вот сейчас я покажу на примере большого платка, как можно сделать зайчика. То есть мы можем взять шелковый платок, ну не слишком тонкий только. Вот видите, вот у меня есть такой вот атласный платочек. Можно взять вот, видите, вот хэбэшный платочек. Такой вот. Любой платочек, сейчас этих платочков в любом магазине есть. Московской ярмарке, смешные цены. Вот такого размера платочек мы берем. Видите, я его сложила, как будто я хочу на голову одеть. И потом еще раз складываем. И вот очень важно сейчас, давайте я вот на этом платочке покажу. Очень важно не перепутать. Вот смотрите, вот у нас получается, еще два раза то есть мы сложили, видите? У нас такое своего рода оригами, но только текстильное. Вот здесь у нас цельный уголочек, видите, он просто сложился. А здесь этот уголочек из двух состоит. Вот это у нас части они будут у нас ушки зайчика. А вот это хвостик. Складываем, кладем мы на стол. Видите, я стол освободила, достаточно видно этот стол у нас. И вот смотрите, мы складываем там, где ушки, зайчика ушки длинные, мы складываем, вот видите, то есть больше места. Вот. Так вот, ровно по кромке, вот такой вот закладываем. А даже вот видите, подлиннее. Вот. А где хвостик, хвостик маленький у зайчика, вот мы вот немножко ему место отдаем. И начинаем вот так вот закручивать. Закручиваем, закручиваем, закручиваем. Довернули почти до конца, ну не до конца, где-то в середину нашли, вот это вот. И переворачиваем другой стороны. Так, еще немножко подкручу. И вот теперь смотрите, что делаем. Складываем раз, складываем два. И вот этот оставшийся вот кусочек, мы как бы хотим его вот так между двух вот этих сложений, как будто в кошелечек ложить. Вот видите, вот смотрите, мы раз сложили, два, и вот в этот кошелечек мы его вот так вот раз и вот так закрыли. Вот, видите? Такой своего рода кошелечек у нас получился. И теперь мы то, что мы вот здесь вот заложили, вот эту сторону мы берем и начинаем на него уже выворачивать в сторону. Вот это, видите? Выворачиваем, выворачиваем. Ну, из хэбэшного платка достаточно, ну, как бы он такой тугой зайчик получается. Из шелка проще, но не тонкого. Тонкое будет у вас такой некрепкий заяц, будет все время раскрываться. Вот так. Вот видите? И все, вот он достается
И тут из другого края тоже мы сейчас посмотрим, найдем вот этот хвостик. Достанем его маленький. Вот. И вытащили хвостик. Теперь раскрыли ушки, завязали. Где мы завязали, это у нас голова обозначилась. И вот такие вот два уха. Теперь посмотрите внимательно. Хороший зайчик у нас получился, да? Вот посмотрите. Вот хороший. Ой, но тяжелый. Хороший. Вот так меня разыграли. Народная такая хитрость. Вот. И говорю, ну надо же, ну как же это, зайчики прыгают. Давайте еще раз мы другого зайчика сделаем, уже из шелка. Вы сами увидите, как оно легче все закручивается. Вот я его этого зайца сюда кладу. Вот смотрите, мы тоже складываем раз платочек. Вот он сложился. Складываем два. Так, вот она у нас вершинка треугольника. Мы его к себе кладем, эту вершинку. И обращаем внимание, где у нас два кончика оказались. Это у нас будут ушки. А где цельный, там хвостик маленький. И тоже так же начинаем крутить на себя. Крутим. Так. Вот мы, видите, завернули. Теперь мы на другую сторону переворачиваем и просто уже складываем. Раз, два. И в нашу сейчас кошелечек мы вот закладываем вот этот оставшийся кончик платочка. Вот оно, видите, опять. Вот он. Сложили. Ну и вот смотрите, как легко поворачивается. То есть вот то, что мы закладывали, вот оно там, а мы на него как бы начинаем эту другую сторону выворачивать. Вот видите, и вывернули. И очень легко вывернулся хвостик. Вот он, смешной такой хвостик. Оп. А с этой стороны ушки. Тоже так же закрутили, завязали их. Вот такой веслоухий заяц получился. О! Ну, попробуем еще. Ну-ка, смотрим. О! Что-то у меня сегодня не прыгают зайцы. Вот видите? Ой, улетел. Ну, механизм уже, наверное, как он прыгает, уже все поняли, да? Вот тоже так же, только из носового платочка делали кота-баюна. То есть это уже было не для развлечения, не для хохотушек такой. Это уже был не кот, не заяц, а кот. И причем кот то же самое делается, но ушки остаются маленькие у котика, а хвостик пушистый большой. Вот чем отличается по технологии изготовления вот этой вот игрушки кот-баюн. Для чего делали кота-баюна? Это, естественно, маленького, без носового платка мягенького. Ребенок маленький, грудной, в зыбке, спал и никак не мог заснуть. Вот его, плакал, капризничал. Вот. И делали кота-баюна и давали ему в ручку, чтобы он держал этого кота-баюна. Вот он, только это большой у меня заяц. Вот я сейчас вам кота сделаю, покажу на большом примере. Вот на примере этого. Так, значит, тут, где у нас ушки должны быть, оставляем немножко. А там, где хвостик, оставляем много. Потому что хвост у нас у кота большой, пушистый. Так, вот. И тоже так же начинаем крутить. Крутим, заворачиваем, заворачиваем, заворачиваем. Оставили вот такой кусочек, переворачиваем.
Несколько раз вот так вот надо попробовать, чтобы у вас это ваше оригами сошлось, чтобы вы поняли принцип, и тогда вы будете на каждом празднике удивлять всех своими прыгающими зайцами. Вот видите, 2 раза мы сложили, с одной стороны, с другой, и вот этот хвостик, кончик, да, мы его через 2 туда вот заталкиваем. Вот. Вот видите, затолкали и тоже так же начинаем на него вот этот вот разматывать с другой стороны материал. Вот он разматывается, разматывается, он уже показались. Ушки маленькие, видите? У котика они маленькие. Вот. И вот такой большой, пушистый хвост. Ребенок вот так в ручки возьмет. Это я большие ручки, большой котик у меня, кот Байон. И засыпает. И как он только заснет, у него ручка так раз, и котик выпадет. И мама уже чувствует, слышит, что ну наконец-то совсем заснул. Можно его не качать и идти свои дела делать. Вот такие вот народные игрушечки были. Ну, при желании можно, конечно, смотри, какие уши получатся, можно здесь тоже завязать, будут еще меньше уши. Вот такие вот. Ну, можно не завязывать. Мне как-то больше нравится, честно говоря, когда оно вот так вот торчит. Вот. Такой вот кот Байон. Я еще раз повторю, наверное, на маленьком платочке. Это будет дополнительное видео, прям вот продолжение этого видео. Вот. Ну вот такие вот, видите, я узнала это вот у народного мастера Веры Коневой. Вот, на мастер-классе. Просто вот познакомились, она мне такой мастер-класс дала. Я пока еще в других местах это не видела. Ну, теперь показала, и вы тоже знаете. Вот. Учитесь, играйте со своими зайчиками прыгающими.